Друзья, всем привет! Человек без Бога теряет свое предназначение и ведет к истреблению человечества. Поэтому церковь должна нести истину этому миру, чтобы люди познавали Бога и жили по Его Слову. Безбожие уничтожает личность человека и превращает в животного, и умножая зло, террор, войны и так далее. Поэтому Слово Божие является инструкцией для нашей жизни, и мы можем прожить достойную жизнь с Богом. Аминь. Подписывайтесь на канал Салтаненко.